Мне хотелось написать о Зое так, чтобы задохнуться вместе с ней. Мне хотелось написать о Зое, чтобы Зоя начала дышать, чтобы стала каменной и злой, русская, прославленная мать, чтобы она не просто погрустила, уронив слезинку на ладонь. Мне хочется верить, что ждет тебя счастье, и я не желаю, чтоб было иначе. В сияющей рамке зеленого зноя, на цыпочки приподымаясь немножко, выходит 17-летняя Зоя, московская школьница, длинноножка. Москва, не видится взгляд твой, бессонный и жесткий. Я только глаза от волнения закрою и сразу увижу твои перекрестки. Душе не забыть тебя, сердцу не бросить, как женщину в горе, без маски, без позы. Морщина у глаз промелькнувшая просить, на горьких ресницах повисшие слезы. Все запахи жизни, проведенной вместе, опять набежали, опять налетели, обрызганной дождиком кровельной жести и острой листвы отметенной панели. Все двигалось, шло, продолжалась работа, и каждая улица мимо бежала, но тихая, тайная, тонкая нота в осенних твоих переулках дрожала. Звенели твои подожженные клены, но ты утешала их теплой рукою. Какой же ты была тогда? Оскорбленной, страдающей, плачущей? Нет, не такою. Ты за ночь одну на глазах возмужала, собралась, ремни подтянула потуже, как просто заводы в тайгу провожала и между бойцами делила оружие. Рассчитаны, взвешены жесты и взгляды, вколочены рельсы и улицы взрыты, и в переулках стоят баррикады, как будто с картины о битвах на Пресне, которая стала живой и горячей. И нету похожих стихов, нету похожих песен. Была ты Москвой, и не скажешь иначе. И те, кто родился на улицах этих, сегодня твоими солдатами стали. Они не могли допустить, чтоб чужая железная спесь их судьбу затоптала. Как собачий лай, чужая речь, привели ее в избу большую. Куртку ватную сорвали с плеч, сапоги с трудом стянули с ног, гимнастерку сняли, свитер сняли, все как есть от головы до ног, все обшарили и обыскали. Постарался поудобнее сесть, офицер бумаги вынимая. Жестко начинается допрос. Отвечай! Я ничего не знаю. Отвечай, не то тебе капут. Кто ты есть и как тебя зовут? Отвечай! Меня зовут Татьяной. Русский воин, юноша, одетый в справедливую шинель бойца, ты обязан помнить все приметы этого звериного лица.
Ты его преследовать обязан, как бы он ни отступал назад. Чтоб твоей рукой он был наказан гитлеровской армией солдат. Постой, ведь я не знаю всех его отличий и примет. Малого, большого был ли он роста, черномазый ли, рыжий ли? Бог весть, я не знаю, как же быть? А просто бей любого, это он и есть. Твердо помни, стай над ним карающей грозою. Твердо помни, это он и есть, это он истерзанную Зою по снегам Петрищева водил. И покуда собственной рукою ты не свалишь наповал, я хочу, чтоб счастья и покоя опаленным сердцем ты не знал, чтобы видел русское село, светло как днем, залит мир декабрьской лунной ночью, пахнет ветер дымом и огнем. И уже почти что над снегами, легким телом устремясь вперед, девочка последними шагами босиком бессмертие идет. На речке